Друзья, всем привет! Рад вас приветствовать на своем канале. И в этом ролике, финальный ролик про Geely Coolray, я хочу рассказать все его плюсы и минусы, рассказать, почему я его продал, пользуюсь автомобилем 3 года и 3 месяца. Ну и, конечно же, основные плюсы и минусы, что мне так не хватило в этом автомобиле. Ну и на примере данного автомобиля из последних партий. Это у нас автомобиль 2023 года в новом бирюзовом цвете, цвет огонь. Смотрится очень круто, и собирают они его крупноузловым методом сборки в Беларуси, но поставки и комплектующие идут из Китая, красится автомобиль также в Китае, ну и сборка производится в Беларуси, и на шильдике мы можем увидеть как раз красующуюся надпись Made in Belarus. Все точно так же, как и было в моем автомобиле 2020 года, который я приобрел в 2020 году, в марте. Если быть точнее, 20 марта у меня была выдача, автомобиль я забронировал раньше. И купил я его в комплектации флагшип за 1 450 000. В максимальной комплектации, как представлена на данном автомобиле, флагшип спорт, в то время стоила 1 499 000. И тогда я стал первым обладателем данного автомобиля Geely в России. Есть видео на канале, как я получал этот автомобиль, как представительство Geely подтвердили, что я стал первым владельцем, и поздравляли меня подарками. На тот момент допов никаких еще не было, и мне обещали скидку, точнее накинуть допы бесплатно, но все-таки потом в момент выдачи мне отказали в дополнительных подарках, но, к сожалению, такое было знакомство с представительством Geely. Сейчас никакого негатива я не имею, представительство работает нормально, но, конечно, гарантийные обязательства компании Geely у меня после владения автомобилем Geely Coolray остались, конечно же, вопросы. Ну и, собственно, в этом ролике я вам более подробно все это расскажу. Итак, автомобиль, как я уже сказал, красится в Китае. Капот у нас также не оцинкованный. На приборе вы видите FE, обычная сталь. 8,6, 80 микрон. Очень тоненькая покраска лакокрасочного покрытия. Двери в автомобиле оцинкованные. Вы видите в левом углу прибора обозначение оцинковки. Ну и вот вы можете увидеть маленький скол, который есть на двери водительской. И с ним ничего не будет, он не заржавеет, все очень хорошо. Крыша в двойном окрасе, черная покраска. Передняя часть 126 микрон, посередине около 130-134 микрона. По поводу покраски хочу сказать, что все автомобили, которые продавались у нас на российском рынке, поставлялись из Китая, именно покраска из Китая, кроме единственной версии Nero. И сейчас вы можете также увидеть, что спойлер это уже от Geely Coolray Restyling 2. Хотя уже в Казахстане начали продавать третье поколение Geely Coolray по адекватным ценам. Цены такие же, как у нас сейчас на актуальное первое поколение. Что удивляет, что Geely до сих пор на российский рынок не завезут новое поколение. Честно говоря, оно мне не очень понравилось. Я немножко в нем разочаровался. И полный обзор нового поколения третьего рестайлинга у меня уже есть на канале. Можете зайти на канал и посмотреть в правом углу ссылку на этот ролик. Ну и в целом, как мы помним, у обычного спойлера были проблемы в зимней эксплуатации. Скапливалось очень много воды в самом спойлере. И при открытии багажника, либо проезде по неровностям, в автомобиле что-то булькало. Ну и люди даже делали дренажные отверстия, чтобы вода куда-то испарялась. Ну а кто-то просто шел и по гарантии менял данный спойлер. Насколько помню, у дилера данный спойлер стоит около 100 000 рублей. Но отдельные компании, как, например, Geely Garage, в свое время завозили данные спойлеры на продажу, и стоимость у них была такая демократичная. По автомобилю у меня также остались очень большие вопросы. Стоимость на автомобиль выросла. Несмотря на то, что я свой автомобиль покупал при курсе юаня, доллара и евро намного выше. Также на канале я более подробно рассказывал историю покупки. То, что когда произошли изменения в ценовой политике Geely, когда автомобили стали стоить 2 650 000. Данный автомобиль сейчас на момент записи видео стоит 2 709 000. То курс был на тот момент, когда я покупал, намного выше, чем до изменения цены. И это, конечно же, очень расстраивает,
что среди Китая осталась монополия, других брендов в автомобильном бизнесе у нас, кроме китайских и российских, не осталось. Ну, от этого, конечно же, нам, потребителям, не очень хорошо. Ну и цена на данный автомобиль это не конечная. Сейчас, 1 августа 2023 года, повышается утилизационный сбор. Я думаю, многие все слышали об этом. И все машины, которые привозятся официально и неофициально через параллельный импорт, подорожают около 10-15%, в районе 200 тысяч. И я думаю, скоро мы увидим данный автомобиль к стоимости приблизиться к 3 миллионам. Ну и, конечно же, это расстраивает. В целом, друзья, у нас также по-прежнему рейлинги на крыше являются бутафорией. В данной версии для российского рынка они у нас из 3 составляющих: пластик, алюминий и дополнительный пластик. Но в Китае эти рейлинги действительно предназначены для перевозки грузов, дополнительного багажника, и на них уже можно размещать более крупногабаритные багажные отделения. Здесь же такой возможности нету, но это, конечно, немного расстраивает, что таких доработок не делают. Этот зазор остался прежним, все так же сильно будет пачкаться, и если установите сервопривод багажника в 5-й двери, как это я сделал в своем автомобиле, здесь механизм, здесь будет скапливаться лед, слякоть, все это будет портить ваше лакокрасочное покрытие и, конечно же, сам механизм привода 5-й двери багажника. Ну и несмотря, что автомобиль выпускается 3 года и даже уже, наверное, 5 месяцев, в Беларуси он начинал свои продажи в феврале месяце. Тогда стоимость топовой комплектации была в районе 1 240 000. И действительно есть счастливчики, которые купили данный автомобиль в топовой комплектации за эту стоимость. И к этой стоимости я тоже готовился в России. Но когда они появились в России, на 250 000 они немножко потолстели. По косякам все точно так же осталось, друзья. Мы все знаем, что в задней двери багажника присутствует самый главный косяк. Это установленный декоративный элемент с надписью Geely, так называемая сабля. Раньше она была из такого пластика под хром, но сейчас они изменили, сделали ее тоненькой, и она у нас уже не цветет, слава богу, но очень сильно удешевлена. Тактильно мы это можем ощущать, она стала матовой. Здесь есть прикасание молдинга к лакокрасочному покрытию. Со временем здесь будут проблемы с ржавчиной, натиранием. А здесь отчетливо мы можем увидеть тот факт, что в данной крышке багажника сам корпус крышки багажника сделан с небольшим недочетом. Здесь немножко больше выступ на самом металле. И, я так понимаю, просто контроль качества Geely не предусмотрел данный автомобиль и не списал под брак, на переделку. К сожалению, да, китайцы нам отправляют уже все, что как попало, они сами соберут. Задний дворник у меня заржавел, и я купил новый, проехал месяц по дождям, он у меня также заржавел. Крепление здесь китайское, не европейское, очень сложно найти аналоги хороших запчастей. Ну и в целом так во всем автомобиле. Если мы покупаем оригинальную запчасть, не факт, что она будет хорошо вам служить. Также из основных моментов, которые мне не нравилось при обладании Geely Coolray, это натирание лакокрасочного покрытия из-за вот этих пластиковых декоративных элементов на арках. Сделаны они очень плотно, никаких дополнительных проставок здесь мы не видим. И вот этот молдинг, он начинает натирать лакокрасочное покрытие. У меня спустя 3 года, я посмотрел, облупилась краска на местах стыков всех молдингов с разных частей, и мне было не очень приятно наблюдать такую картину на новом автомобиле. Поэтому, друзья, при покупке обязательно закатываем крышу, капот и нижние части арок в полиуретановую защитную пленку, чтобы никаких натираний не было и в дальнейшем у вас никаких не было проблем с эксплуатацией и жучками. Ну и, конечно же, от себя я также хочу порекомендовать вам закатать заднюю крышку багажника в дополнительную полиуретановую пленку, чтобы никаких вспучиваний краски у вас не было, как это было на Geely Coolray, Atlas Pro и Tugela. К сожалению, покраска у нас не особо хорошего качества, краски используются экологичные, и они расстраивают своей надежностью, так как даже на первые месяца владения появляются небольшие жучки. Возможно, это связано с нашим климатом, потому что в Китае таких проблем не замечено. Жалко, что технологический процесс у нас идет вперед, но все проблемы остаются в совершенных актуальных партиях.
автомобиля, и за 3 года ничего у нас не меняется. Ну и, друзья, подкапотное пространство. Сейчас на машине пробег всего лишь 4000 километров. Вы можете увидеть, что пока на данный момент не так сильно испачкалось подкапотное пространство, но залетает сюда очень сильно грязь. Жалко, что Geely не дополнили этот уплотнитель. Многие владельцы дополнительно сами клеют уплотнение капота. И действительно она помогает, но тут у нас не оцинкованная сталь. Очень часто капот начинает ржаветь в местах, скрытых полостях. Ну и сам крюк от капота у меня заржавел на 3-й год владения. Я его перемотал изолентой. И, конечно же, друзья, обязательно, когда вы покупаете этот автомобиль, если вы осознанно решили его купить, рекомендую точно делать антикор. Полностью антикор снизу, скрытых полостей. И в этом видеоролике я, конечно же, покажу, где подробно это сделать. Ржавчина начинает идти с внутренности скрытых полостей. Обязательно закидываем его дополнительными составами. Ну и на 3-й год или на 2-й начинает ржаветь все, что находится в внутренних частях крыльев с этой стороны, а также с внутренних сторон между дверью и крылом. Здесь у нас располагается поролон, внутренние части у нас не оцинкованы, и там образуется ржавчина, как на всех Geely, которые мы все знаем, которые ржавели. Очень много влаги скапливается, и от этого со временем образуется ржавчина. На этих партиях у нас стоят китайские аккумуляторы. Тоже многие жаловались на них, но на самом деле вот 3 года у меня он проработал. Зимой пару раз не завелся, но я заменил на Варту, но сам аккумулятор еще живучий, кому как повезет. Также есть датчик АБС на аккумулятор, и он очень часто начинает недозаряжать аккумулятор в зимнюю эксплуатацию. Поэтому напросто просто его отсоединяем, и никаких проблем у вас не будет. Технологический процесс: здесь у нас располагается жабо для обслуживания автомобиля, и очень часто через вот эти части протекает влага при стоянке автомобиля, и начинается как раз вода попадает на аккумулятор. По безопасности это сделано не очень хорошо. Кстати, вот вы можете даже здесь увидеть, что остались следы таких моментов, когда вода затекала после стоянки. Сделано не очень надежно в этом плане. В новых поколениях Geely Coolray Restyling 3 этот момент также не исправили. Следующий дефект, который я хочу вам показать в этом автомобиле, мы видим дополнительный момент шумоизоляции. В моем автомобиле здесь я не припомню, чтобы была дополнительная шумоизоляция пола. Ну и там есть сварные швы, которые на 3-й год или на 2-й начнут ржаветь. Просто по ним начнется ржавчина. А также, друзья, не забывайте то, что трапеция дворников также очень сильно начинает ржаветь, там никакого оцинкованного металла нету, вода туда затекает, и многие, кто разбирали данное жабо, также выявили очень большое обилие ржавчины. Поэтому, если вы прям педант, как я, то я тоже вам рекомендую в этой части сделать дополнительную антикоррозийную обработку. Так, для Дмитрия Лелюхина, значит, ржа, вот, видите, имеется ржавчина. 1,5 года эксплуатации, машина 2020 года, ноябрь. Значит, вот здесь есть, значит, герметик, такой он жестковатый. А вот здесь уже не наносилось, и вот здесь есть кое-какие ржавые пятнышки. Вот здесь вот, где крепится пластик, тоже вот потертости, ржавчина. И на этой стороне такая же ерунда, в принципе, не критично, но есть. Просто Дмитрий ищет под сиденьем там ржавчину. Ну, блин, если бы он разобрал тут поглубже, он бы понял, что ржавчина везде есть. Крышка декоративная у нас полностью пластиковая, дополнительная шумоизоляция. И когда я ее переставил на свой автомобиль для теста, я обнаружил, что у меня автомобиль стал больше, двигатель нагружен. И всю вибрацию я почувствовал на руль. Сам двигатель стал работать намного громче. Стал шуметь и стал работать намного громче. Поэтому я вернул свою пропененную, вспененную такую резиновую защиту двигателя обратно. И уже потом я понял, что все-таки этот двигатель был изменен. Более подробная статья у меня есть на канале.
В партиях 2021 года, середины мая, были изменены очень много узлов данного двигателя, топливной системы, а также интеркулера. И самое главное изменение — это было интегрированный масляный насос подачи в двигатель, когда на старых партиях он был выведенный и он был вне двигателя. Как здесь уже у нас все это изменили, и мы все знаем, что Geely Coolray является трехцилиндровым двигателем. По динамике мне он очень нравился, и мне очень нравится сам двигатель и связка мотора с коробкой. Робот Ningbo китайский, никаких тут Volvo нету, это собственная разработка Geely. Когда они смотрели при создании на Getrack от Mercedes, производство компании Ningbo переваривает 330 крутящего момента, хотя двигатель рассчитан на 255 крутящего момента. Этот автомобиль поставляется дефорсированный, 150 лошадиных сил. В Китае же он развивает 177 лошадиных сил на рынках Беларуси и Казахстана также. И мы все знаем его печальную особенность, то что вот шатуны у него вылетают. Многие говорят, что это вызвано именно чип-тюнингом, но здесь же я скажу, что много факторов. В данной статье Drive 2 я разобрал этот момент, и мы узнали, что, во-первых, многие владельцы заливали 5W40, которая допускала в старых инструкциях, а многие заливали 92-й бензин, хотя сейчас надо заливать только 95-й. Geely это добавили на свой сайт и инструкции. Ну и также масло теперь лить только 0W20, как я и делал с самой покупки автомобиля. И масло я рекомендую Extreme. Мне очень понравилось это масло. И в свой новый автомобиль, который я заказал из Кореи, не забудьте подписаться на канал, я также буду лить масло марки Extreme, так как я считаю это лучшее масло по своим свойствам, а также по допускам, которые подходят для данного двигателя. Я считаю, что данный двигатель был доработан, но Geely никакой отзывной кампании для своих владельцев не делал. Мы можем увидеть, что уже используется красный антифриз, раньше был зеленый в моем автомобиле. Ну и чувствуется, что автомобиль более задушенный по сравнению с моим автомобилем, который был такой же стоковый на 150 лошадиных сил. Я его замерил на диностенде, и он выдал 161 лошадиную силу. Когда пресс-парковые автомобили, которые снимали в 2020 году, развивали 181 лошадиную силу. Просто представительство завезло определенную партию из Беларуси, которые были собраны, и они не допускали дефорсировки данного двигателя. И от этого многие обзоры получились такими интересными, когда автомобиль едет намного быстрее и выдает свои паспортные данные по разгону намного быстрее, чем у обычных пользователей. В этом парадокс любого Китая. И хочу также отметить для себя, для вас, будущих владельцев, если вы используете данный автомобиль, и у вас он до 2021 года мая, поставить обычную стоковую белорусскую прошивку. На ней автомобиль едет намного комфортнее, кушает меньше топлива на пол-литра. Ну и в целом коробка робот более адекватна в пробках, и она так не дергается, как дергается на вот этом версии на 150 лошадиных сил. Прошивки белорусские отличаются, они также есть на 150 и на 177 лошадиных сил, их 4 на разную модификацию, потому что были, конечно, дефорсировки этого двигателя и разные поколения. То есть мы не можем прошивку с данного двигателя поставить на мой автомобиль, который был дореформленный. Соответственно, мы все понимаем, что были очень серьезные изменения в двигателе, о которых Geely на самом деле умалчивает. Здесь же также я не верю, что используется прям один в один двигатель, как у XC40. Никакой масляной ванны здесь нету. Ну и в целом материалы тоже отличаются. Если вы хотите подробный обзор, надо просто поставить два этих автомобиля XC40 и Coolray и разобрать на полностью комплектующие блок двигателя и сравнить. Тогда мы сможем с вами раскрыть эту тайну, которая покрыта мраком. Поэтому, если вы хотите продлить срок службы своего двигателя, рекомендую стоковую белорусскую прошивку. Да, дилер вас может снять с гарантии, но вы просто, когда едете к дилеру по каким-то вопросам с двигателем или коробкой, едете и прошиваетесь на обычную стоковую прошивку. В таком случае дилер не должен понять, что у вас стояла родная белорусская стоковая прошивка. Но вы не узнаете свой автомобиль на самом деле. Едет он намного приятнее с этой модификацией. Далее, друзья, что я хочу вам сказать по поводу комплектующих этого двигателя, этого автомобиля.
что за момент эксплуатации моего автомобиля в 2020 году у меня на 20 тысячах километров пробега перестал работать первая скорость вентилятора ДВС. Я понимал, что у меня машина взлетает. Начались вибрации на руль, когда я стоял в пробках. Ну, ехал медленно, и начались такие прям вибрации и очень сильный шум. Сам вентилятор ДВС работал только на максимальной скорости. Я поехал к дилерам. Дилер мне сказал, что у вас все нормально, это китайский автомобиль, никаких проблем нету. Я с этой проблемой проехал 10 тысяч километров пробега, и благодаря одному из моих подписчиков я нашел проблему, поехал к дилеру, где он эту проблему решил, и мне заменили вентилятор ДВС в сборе. Всему суть проблемы, что сюда затекает очень часто вода. Понятное дело, это у нас аэродинамика автомобиля. Здесь расположен резистор, который подается влаге, и он просто лопается. Мне заменили вентилятор по гарантии, стоимость его около 100 тысяч рублей. И я подозреваю, что рано или поздно, через какой-то определенный момент времени, он также лопнет. Данный резистор нужно полностью изолировать, чтобы никаких проблем в дальнейшем не было. Иначе также может зальется вода и будет также окисляться и лопаться резистор. Ну и, наверное, тут, в принципе, очень много вложений, которые я делал также в свой автомобиль. Я делал полный антикор, полностью бронированная пленка, пленки во всех местах зоны риска. Я менял тормозные диски и колодки. В целом автомобиль очень динамичный, но тормозная система у него действительно отвратительная. Ее категорически не хватает, но я ее решил тем, что я поставил тормозные диски с перфорацией. Также контакты, где можно купить со скидкой 5% по промокоду Лилюхин, есть ссылка в описании. Это питерский чат, который занимается именно производством под заказ из Китая классных тормозных дисков. Поэтому, друзья, рекомендую. На самом деле на 40% у вас улучшится торможение. Менять тормозной суппорт, я считаю, это очень дорого. Этот автомобиль не заслуживает таких доработок, очень дорогих. И достаточно просто поменять тормозные диски и поставить хорошие колодки. Далее за эксплуатацию мне были заменены левый и правый амортизатор спереди. Он с самого момента, когда я купил автомобиль, просто был очень жесткий. И при любых неровностях ход амортизатора очень был неприятный. И я слышал его работу подвески прямо в салоне автомобиля. Мне было некомфортно. Данный узел признали бракованным и поменяли по гарантии. Потребовалось мне немало времени, чтобы это доказать. Но на самом деле, слава богу, что гарантия работает. И данный узел мне поменяли по гарантии. А также мне меняли по гарантии приборную панель. Битых пикселей, слава богу, за момент слежения за этим автомобилем я ни разу не видел на приборной панели. Бывали моменты, когда приборка сама выключалась. В таком случае меняли приборную панель по гарантии. В моем же случае у меня отставало время. То есть за 2 месяца на 5 минут оно могло отставать. И действительно поменяли по гарантии, стало намного лучше, и претензия к приборной панели у меня отсутствует. Но многие владельцы и Atlas Pro, и Tugela также увидели, что на их приборках отстает время. И там, я думаю, уже стоимость автомобиля намного выше, там больше борьбы за гарантию, чтобы меняли такие узлы. Далее, друзья, по гарантии я менял катализатор, на него тоже был брак, очень много людей меняли на первых партиях катализатор в пробеге от 6 тысяч до 30. Кто-то умудрялся на нем 80 тысяч проехать. Но у меня он прям как раз на третий год гарантии, за 2 дня до окончания гарантии на данный узел, я успел поменять по гарантии. Согласование где-то около месяца, чтобы поменять его. Стоимость его около 300 тысяч. Меняется по факту 2 катализатора. Поначалу всем меняли 2, но потом поняли, что это очень дорогая процедура, и меняли только 1 катализатор, который располагается рядом с двигателем и на котором расположен датчик, который может определить, что он забился. Ну и изюминкой на торте была замена панорамной крыши. Пока я буду открывать панорамную крышу, хочу вам рассказать, что вторая часть, которая меня бесила в этом автомобиле, это водительское кресло. В нем капец как не хватает памяти сидений. Почему? Сиденья удобные, тут спору нету. Коротковатая подушка, как во всех китайцах, к ней в принципе можно привыкнуть. Но когда после вас едет жена или кто-нибудь другой, вы, в моем случае, 2 недели я настраиваю сиденье под себя, чтобы мне было комфортно. Это очень сложно найти то положение, чтобы было комфортно в нем ехать. Память сидений решила бы эту проблему. Ну и сейчас
мы оказываемся в салоне автомобиля. Я включаю зажигание, и мы с вами открываем панорамную крышу. Изюминка на торте была вибрация при закрытии данной панорамной крыши. Здесь мы можем увидеть обилие смазки. Смазки в моем автомобиле практически не было. И я считаю всему виной использование некачественных комплектующих, а именно пластикового каркаса и направляющих данного люка, которые просто изнашивают. При закрытии люка у меня начинались вибрации. Сейчас таковых вибраций я не слышу, но люк закрывается с таким, я бы сказал, скрежетом. Это неприятно видеть такое на пробеге 4300 километров. Я думаю, учитывая, что автомобиль тестовый, да и в принципе вы в каршеринге можете также проконтролировать эти моменты на машинах с большим пробегом, что люк начнет с каким-то образом через какое-то время начнет вибрировать, потому что многие открывают его, и его нужно постоянно чистить и обслуживать. В целом, комбо из таких 5 гарантийных замен мне бы вышли, если бы я покупал автомобиль без гарантии, на 1 000 000 рублей. Но мне они стоили несколько визитов в сервис. За все время владения автомобиля по гарантии я обращался около 17 раз. И, 10 раз из этого, в принципе, мне исправили какие-то заводские недочеты. Даже, например, тот же самый бесящий недочет, когда я ехал на высоких скоростях, у меня начиналось такое парусность капота. Очень сильный люфт был. Это не было невозможно исправить буферами, которые располагаются на капоте. Мне изменили положение замка закрытия капота, чуть-чуть сместили его вниз, и эта проблема ушла. Ни один дилер не мог найти реальную проблему, и только один мой дилер, любимый АСЦ Дубровка, смогли решить эту проблему у меня по гарантии. И в целом я хочу опять же сказать спасибо им, что они помогли мне решить половину проблем с моим автомобилем в гарантийных рамках. Ну а всем владельцам Geely я рекомендую, во-первых, обращать внимание при покупке на заводские косяки. Их действительно очень много. Ну а также я рекомендую купить, наверное, актуальное поколение нового Geely Coolray в Казахстане. И в любом случае можно приехать в Казахстан и по гарантии какие-то моменты решить. Потому что я считаю, покупать автомобили китайские без гарантии — это очень большой риск. Это большая стоимость владения и большая стоимость запчастей, если вы будете их покупать за свои кровные заработанные деньги. Многие сейчас покупают Geely Manjaro без гарантии через параллельный импорт. Я считаю, это самоубийство. Друзья, я владею этим автомобилем 3 года и 3 месяца. Я знаю все цены на этот автомобиль, комплектующих, и это очень дорого. Поначалу лобовое стекло стоило 55 тысяч, потом цена все-таки опустилась в районе 25-27 тысяч. Это уже приемлемо. Кстати, по поводу лобового были изменены нити обогрева. Они теперь скрытые, мы не видим их особо, они притонированы. Но это чисто вкусовщина, потому что правый поводок у нас также не обогревается нитью обогрева. И зимой здесь всегда будет наледь. Это отвратительно, это ужасно. Вторая бесящая эксплуатационная проблема, которая была с моим автомобилем, это климат-контроль. Его решили только на 3-й год владения моим автомобилем, выпустив прошивку блока климата. Проблема заключалась в том, что зимой при 5 минут вы начали прогревать двигатель, и когда машина уже прогрелась, 15 минут она просто адово жарит на 28-32 градуса. Вы ставите на 17 градусов, все равно у вас будет жара. И эта прошивка действительно исправила данную проблему и стала ездить намного комфортнее. Но, опять же, это было только зимнее время эксплуатации. По дополнительным советам, что бы я хотел вам рассказать. Отвратительно сделаны сварные швы в автомобиле. Это китайская покраска, китайская сварка. Здесь приемлемо. Это уровень японцев. Но передняя дверь — это просто какой-то ужас. Так делать вообще нельзя в любом автомобиле. Ну и двери, они закрываются не всегда с первого раза. И я эту проблему решил просто дополнительной шумоизоляцией дверей. Этого достаточно, чтобы у вас была хорошая шумоизоляция, а также в вашем автомобиле замечательно будет работать музыкальная установка,
В обычном стоковом режиме, я считаю, ее хватает на 3 балла, 3,5 балла, да, буду с вами честен. Но когда вы прошиваете головное устройство, ставите Viper FX и настраиваете эквалайзер, эта музыка будет на уровне с Geely Manjaro. Я вам точно это вам говорю. Будет такой же чистый и объемный звук, но в Manjaro будет более объемный, так как у них есть еще дополнительные сабвуферы. Здесь они отсутствуют, но стоковые динамики в принципе неплохие. И насколько я помню, многие разбирали низкочастотные динамики, и на них красовалась надпись Focal. Это одна из хороших аудиосистем. Кожа на руле также изменилась, стала более плотная. Тактильно она стала не такая более приятная, как это, например, в Geely Manjaro и в ранних партиях. Но зато, я думаю, она более износостойкая. Из минусов мы можем увидеть только выраженные нити обогрева. Кожа всегда поставляется очень разная в автомобилях Geely. Разные заводы. Обычно я это проверяю с запахом. В этом автомобиле она очень плотная. Небольшие заломчики есть, но вы их на камере сейчас не увидите особо. Она валик стал намного плотнее, и сама кожа стала плотнее, но появился неприятный рыбный запах. Очень много автомобилей китайских, которые страдают именно запахом рыбы в своих кожаных изделиях, но зато она будет более износостойкая. Поэтому имейте в виду, если вы чувствуете запах рыбы, значит кожа норм, но придется смириться с этим запахом. Также за момент эксплуатации я хочу похвалить компанию GM Custom. Они сделали классную прошивку на головное устройство. Она платная, изначально она стоила небольших денег, но потом, учитывая, что они ее дорабатывают, добавили голосовое управление, которое работает превосходно в этом автомобиле. И на платной основе вы можете получить замечательный функционал в этом автомобиле. Бардачок у нас не имеет никакого карпета. Микролифт у нас, слава богу, присутствует. Также есть подсветка. И в целом автомобиль сделан более-менее качественно. Но удешевление также его и коснулось. Поменялась приборная, поменялась центральный тоннель. Он стал более из другого пластика. Поначалу были трещины выявлены в этом автомобиле у некоторых владельцев. Здесь же таких проблем в новых партиях нету. Тактильно очень все поменялось. Тут у нас присутствует такая приятная атмосферная подсветка. И рычаг КПП также изменили. И в новых партиях он стал намного, как мне кажется, неудобнее по сравнению с первыми поколениями. Но и они убрали подсветку режимов. В темное время, в принципе, она, мне нравилось на нее смотреть, потому что, конечно, немножко расстраивает, что они убрали эту подсветку. Мне кажется, с ней автомобиль выглядел намного эстетичнее, а сейчас мы видим более удешевленный такой вариант и джойстик от Geely Tugela. Ну и самая бесячая функция — это активация заднего дворника с помощью вот этой кнопки. Постоянно, когда я лез нажимать что-нибудь на головном устройстве, я зажимал эту кнопку. Да и в принципе даже многим, кому я давал посидеть за этим рулем, многие чисто случайно нажимали эту кнопку. Без воды задний дворник начинал шкрябать по заднему стеклу, и очень часто образовывались борозды от песка, грязи, и, соответственно, со временем я сделал дополнительную полировку заднего стекла, чтобы от этого избавиться. К качеству металла у меня также есть вопросы. Паркую я автомобиль на улице, все автомобили я паркую на одном и том же месте, под деревьями, и за момент эксплуатации 3 года, первый год у меня появилось 2 вмятины в этой части и в этой. Образовались небольшие вмятины, пленка защитила, и снова вмятина в этом месте автомобиля. Да, портит вид сильно. Блин, уже получается на моем счету 4-я вмятина капота. Возможно, каштан, возможно, друзья, все возможно, может быть, камни. Вот 1-я вмятина, ее тоже видно. Вот скола, но не защитила от вмятины. И за 2000 рублей мне устранили эти 2 вмятины на капоте. Это было именно, камешки прилетели с дороги. Потом образовались через 2 года еще 2 вмятины на капоте. Кстати, вот мы здесь можем увидеть вот такая вмятина. Эта машина тестовая. Всего лишь, сколько получается, 4000 пробега, и вот здесь мы видим явную вмятину. Я не знаю, это, конечно, парадоксально. И, короче, получается, я удивлен, что даже на этом автомобиле также присутствует вмятина.
Ее можно увидеть. Вот она здесь. И вы можете также ее наблюдать. И на второй год эксплуатации в конце я получил еще 2 вмятины на капот. Одну на крыше. Когда начали выравнивать эти вмятины, оказалось, что еще с этой стороны вмятина. Здесь и где-то еще. Вот тут на торце крыши, на торце правой задней двери у меня также образовалась вмятина. И получается 6 вмятин я выровнял, исправил за еще 12 тысяч. Это, конечно, тоже очень сильно расстроило, потому что на этом же месте я паркую и другие автомобили французские, никаких проблем. И Hyundai Tucson также не имел никаких вмятин. Здесь же с такими проблемами я столкнулся, но вроде так бегло, осматривая этот автомобиль, я их больше не вижу. На данном экземпляре многие бы, кто столкнулся с такими моментами, плюнул бы и дальше бы ездил, но автомобиль у меня был в матовой пленке, и на матовой пленке было очень сильно видно эти вмятины. Ну и, конечно же, выхлопная система, друзья. Со временем, когда у меня на автомобиле закончилась гарантия на выхлопную систему, я хотел сделать кастомный выхлоп, но потом я узнал, что если я его сделаю, то я лишусь гарантии. Соответственно, идея с этим ушла. На этот автомобиль можно сделать очень крутой выхлоп, управляемый, неуправляемый, но обидно, что гарантия на него очень сложная, потому что только зимой можно выявить резонанс и вибрации выхлопной системы, поставить машину в уклон и ехать к дилеру. Не всегда это срабатывает, поэтому этот гарантийный случай очень сложно доказать. Ну и в целом у меня также она резонировала в зимнее время. Давайте откроем багажник, и я вам расскажу следующую проблему, которая была выявлена в этом автомобиле. А это вместимость. На тот момент, когда я покупал свой автомобиль, у меня не было детей. Мне было достаточно использовать этот автомобиль в обычном режиме. Но когда моя семья начала расти, появился один ребенок, с одним ребенком этот автомобиль эксплуатировать можно. А когда у тебя уже 2 ребенка, это уже очень проблематично. И, соответственно, на канале я заказал другой автомобиль из Кореи. Будет вам, я думаю, интересно, какой автомобиль я заказал. Ну и вот наглядно сейчас вы можете увидеть, я разместил машинку 120 сантиметров в заднюю часть багажника. Сзади у меня детское кресло. Ну и спинка сидений задних пассажиров у меня полностью в разложенном виде, для того, чтобы уместить это транспортное средство в автомобиле. Ну и, конечно, висящая функция, как и была в Geely Manjaro, это никуда не прикрытые, никуда не деть дополнительные ремни безопасности. Это неприятно, что они торчат. И неудобно, нефункционально, потому что при раскладывании спинок они у вас зажевываются. Ну и в целом вот такой вот багажник. А также, друзья, для вас я хочу продемонстрировать замечательный автохолодильник от компании АВС. Он работает на охлаждение, а также на подогрев ваших продуктов. Объем очень вместительный, полный обзор есть на канале, а также вы можете ознакомиться на официальном сайте в описании по ссылке с ассортиментом автомобильных аксессуаров от компании АВС. У них есть большое количество дополнительных аксессуаров, зарядных устройств и, конечно же, химии для вашего автомобиля, для ухода за вашим автомобилем. И вы можете использовать, например, полироль. Замечательная полироль, я ее использовал в своем автомобиле для молдингов и пластиковых элементов с внешней части. Она помогает им не выцветать со временем. Ну а также очиститель клемм, например. А сейчас я хочу продемонстрировать, как работает пенный очиститель велюра на моем детском кресле. Он подходит для ткани. Мы сбалтываем его и наносим на грязные участки. Даем поработать пару минут и вытираем все насухо. И видим вот такую прекрасную чистоту, которую мы добились с помощью данного средства АВС. Все ссылочки будут в описании, друзья, всем очень рекомендую. Ну а по багажнику очень часто вот эта пластиковая внутренняя карта натирала лакокрасочное покрытие и образовывались дефекты лакокрасочного покрытия изнутри. Ну и вот так закрывается у нас багажник. По-хорошему надо заменить на хорошую рамку, чтобы у вас ничего не дребезжало. Решайте сами, стоит ли покупать этот автомобиль или нет. За 3 года эксплуатации у меня появились
как и плюсы, так и минусы по владению этого автомобиля. Из основных плюсов я хочу отметить, это головная оптика. Она просто божественная в данном автомобиле. В ночное время только одно удовольствие ездить в ночных поездок с Geely Coolray. Также хочу отметить замечательную аэродинамику, управляемость и очень классные камеры 360. Работают они превосходно. Бывают некоторые проблемы у некоторых владельцев. Перестает работать задняя камера, но чаще всего меняют ее по гарантии. Также бывает, перестает работать левый USB-порт. Он у нас программируемый. И из-за этого вот такой выхлоп у нас на Zote. Кто-то даже заморачивается и покупает кастомный выхлоп на Zote T600. С ума сойти. А вот FAV. Это современная наша реальность, друзья. Лично я все-таки, пожалуй, поезжу на Европе. Когда у вас появляется перепад напряжения и появляется уведомление на головном устройстве, это первые признаки того, что у вас перестает работать головное устройство. И вам прямая дорога к дилеру. Стоит оно около 250-300 тысяч. И из новых партий у нас появились кнопки. За место кнопок громкости кнопки включения подогрева. Работают они неадекватно, ступеней у них в новом поколении нету. И наконец-то греется и спинка. В моем автомобиле спинка не грелась. И опять же, я непредвзято отношусь к Geely, модели Geely, но в Coolray, если допускаются какие-то косяки, я про них говорю. И косяк заключается в том, что есть сейчас отзывная актуальная кампания по отзыву подогрева сидений. Задние подогревы сидений даже в летнее время включаются произвольно. Этот косяк признали Geely, и всех, у кого такая проблема есть, ждут на гарантийную замену блока. Стоит он в районе 34 тысяч. На удивление, более такая демократичная стоимость этого блока. И я даже удивлен, что за 4 месяца, если не ошибаюсь, эта Geely произвела отзывную кампанию. В этом плане они молодцы, что они признали этот брак. Но все равно, друзья, все это очень долго. Завел я автомобиль. И на удивление, сейчас у меня подогревы не включились, но действительно за момент эксплуатации этим автомобилем 2 раза у меня в летнее время при температуре плюс 30 включались подогревы задних сидений. Это сделано ужасно. Удивительно, что полгода завод не мог это решить, и даже в этом пресс-парковском автомобиле эта проблема не решена. И хочу сказать, что действительно в автомобилях Geely есть сильный рандом запчастей. И когда вы покупаете один автомобиль и владеете им, продаете и пересаживаетесь на точно такой же, не ждите, что он будет одинаков с тем, каким вы владели раньше. В данном случае я говорю про этот автомобиль, которым сейчас передвигаюсь, и могу однозначно сказать, что в этом автомобиле подвеска намного мягче до неузнаваемости. Мне очень нравится, как работает задняя подвеска, чего я могу сказать про свой автомобиль, когда я им владел. Ну и передняя подвеска все-таки более гладко проходит на стыках мостов по сравнению с моим автомобилем из первых партий. Но, друзья, я же менял по гарантии амортизаторы, и все равно этого было недостаточно, чтобы мне было настолько комфортно, как, вот, например, в автомобиле из этой новой партии. Ну и тут надо уже понимать, да, мы получаем, да, более лучшую подвеску, более задушенный мотор с изменениями. Ну и некоторые части в автомобиле намного удешевлены, и тактильно их просто-напросто неприятно ощущать по сравнению с другим моим автомобилем. Опять же, вот эта часть удешевлена, эта часть удешевлена. Качели громкости у нас нету, без них намного неудобно. Теперь мы можем только на руле регулировать нужную нам громкость. Ну и включение бесступенчатого подогрева, это омерзительно реализовано в новых партиях. Мало того, что он срабатывает очень громко, релешка. В моем предыдущем автомобиле Coolray такого вообще не было. Ну и, соответственно, когда мы греем себе попу, она у нас начинает максимально сильно жарить. Мне, например, здесь некомфортно это. В Coolray предыдущих партий можно было выбрать одну из 3 ступеней. Это намного удобнее. Поэтому, опять же, я говорю, что все автомобили разные. Даже если они с разницей в месяц, они очень будут сильно отличаться друг от друга. Стабильности я в сборке автомобилей Geely еще ни разу не видел.
Грузоподъемность в автомобиле всего лишь составляет 300 килограмм, и при полной посадке 5 человек плюс теща. Задние амортизаторы очень сильно проседают. У меня есть видео на канале при такой погрузке. Ну и, соответственно, приходится дополнительно пользоваться корректором фар, благо он есть у нас ручной, для того, чтобы не светить встречный поток автомобилей. Также отсутствие установки фаркопа очень сильно расстраивает этот факт владения автомобилем. Многие, в принципе, используют этот автомобиль с прицепом, но имейте в виду, что при такой эксплуатации вы уже не можете рассчитывать на гарантию, и дилер в случае поломки двигателя или робота будет отказывать. Во всем основном я хочу сказать, что владеть китайцем довольно-таки нормально, но именно только если есть гарантия. В моем случае 3 года гарантия, я обжегся со всеми гарантийными заменами на 1 000 000 рублей. Ну и также от меня совет, если, друзья, у вас образуются какие-то ржавчина, жучки и все моменты, которые покрывает гарантия, обращайтесь, красьте локально, либо меняйте узел в сборе, как это будет делать дилер. Если будет повторяться брак 2-й или 3-й раз, вы можете официально пойти в суд и вернуть стоимость автомобиля актуального на момент обращения в суд. Поэтому покупка автомобиля китайского, я считаю, актуальна только если есть гарантия. Ну, еще один из приколов Geely Coolray, да и в принципе автомобилей Geely, когда вы покупаете автомобиль, то помимо того, что идет рандом запчастей, так еще идет рандом комплектаций и установки этих запчастей на автомобиль. Сейчас вы видите левое зеркало, я закрыл автомобиль, и, соответственно, правое зеркало. Правое зеркало закрыто намного больше, чем левое. Многие владельцы с этим сталкивались, лично в моем автомобиле такой проблемы не было, и я с этим не столкнулся, но кто-то ездил к дилеру и предъявлял. Кто такой же педант, как и я, будет добиваться настройки регулировки зеркал, но на самом деле я не знаю, что дилер сможет это сделать. Наверное, только замена зеркала по гарантии, но и то это нужно очень сильно постараться доказать. Зеркала в автомобиле с новым выворотом, но очень удобные. Стоимость зеркала в районе 60 тысяч, если у вас оно перестает работать сервопривод, либо слепые зоны на самих зеркалах. Также вы можете увидеть, как сильно пачкаются зеркала в обычном времени, но сюда можно наклеить специальный отсекатель, я его клеил, и тогда у вас боковые камеры всегда будут чистые. Это действительно лайфхак, который работает. У меня есть видео на канале доработок и аксессуаров, где я наглядно продемонстрировал этот аксессуар в действии. Ну и конкретно в этом автомобиле с чем я столкнулся. Да, у нас партия идет из Китая, и по сравнению с моим автомобилем, который был из первых партий, включаем зажигание. Например, хочу я воспользоваться дворниками, и я вижу очень слабый напор на лобовое стекло размывателя, омывателя стеклоочистителей. В моем автомобиле они настроены были намного выше, и в целом можно придраться. Кстати, друзья, не забывайте, что на все автомобили Geely есть гарантия 1000 километров, где вы можете во всем, все, что вам не нравится, чтобы предъявить дилеру, чтобы он все исправил. Да и в принципе можно даже вроде обменять автомобиль. Но в целом пользуйтесь, это самый важный момент, знать, что когда вы выехали из салона до 1000 километров, все регулировочные работы для вас будут бесплатны. Обязательно проверяем, чтобы руль стоял прямо, он управлялся именно прямо. Во многих автомобилях где-то в процентном соотношении 70/30, 30% машину уводила вправо. Кто-то регулировал руль, кто-то менял и настраивал заднюю балку, и увод автомобиля вправо пропадал. Обязательно это проверяем при покупке. Ну и, конечно же, вот при закрытии ручки, мы помним, что в новом поколении, к 3-м, эту ручку убрали, но здесь же она у нас остается, и вот этот пластик очень сильно впивается в руку. В моем же автомобиле такого не было, и тактильно ты можешь даже немножко порезаться, если у тебя очень мягкие руки. Но вот здесь очень прям такой острый пластик, как во многих моделях Lada. Ну, это формовка, я думаю, это единичный случай. В остальном, так как разные заводы китайские делают этот автомобиль, кому-то повезет, кому-то нет. И напоминаю, что эти части у нас не металлические, а это все дополнительная пленка под хром, которая даже у некоторых
владельцев облазила, но обычно в комплектациях ниже. Там она немножко другого матового материала. Ну и одна из самых бесячих функций, которая есть в Geely Coolray, это работа датчика света. Сейчас оптика у меня в авторежиме. Наглядно мы видим показатель на подрулевом переключателе. И мы заезжаем в небольшую тень, совершенно в небольшую. Пока у нас все работает, мы еще не в тени. Пропускаем встречный поток. Впереди у нас тень моста. И автомобиль включил ближний свет фар. На самом деле, обычно, когда ты едешь на скорости, все это происходит намного быстрее. Ты пролетаешь быстро под каким-нибудь мостом, и у тебя включается ближний свет фар. В Geely Manjaro это все исправили, такой проблемы нет. Там датчик работает корректно, и присутствует задержка, чтобы не было таких случаев. Когда вы едете на скорости, впереди едущий автомобиль думает, что вы ему уступаете дорогу, и начинает вклиниться ваш ряд, когда ты даже не намерен это делать, либо ты не видишь помехи. Поэтому автомобиль решает за вас, и, как по мне, эта опция работает некорректно и небезопасно для самих водителей за данным автомобилем. Поэтому надо быть аккуратнее с датчиком света в обычное дневное время. И наглядный пример работы датчика света. Закрываем его, и где-то около 7-8 секунд он у нас будет включать ближний свет фар. То есть небольшая тень, и он начинает реагировать и включать ближний свет. Обычный день. И на Geely Coolray пример работы как в тени или в каких-то таких местах мостов Coolray решает включить вот ближний свет фар. Хотя сейчас утро, независимо от погоды, всю проблему создают деревья, тень от деревьев. Многие говорят, что в Coolray не хватает датчика дождя. Но, друзья, если так работает датчик света, то как будет работать датчик дождя? Например, в Geely Atlas Pro мне датчик дождя совершенно не понравился. И срабатывает он плохо, реакция нулевая. Может, и когда дождя нету, также просто так лишний раз взмахнуть поводками. В общем, я считаю, если есть опция, она должна работать корректно. Если она работает некорректно, то лучше уж без нее и пользоваться ручными режимами. И, друзья, продал я свой автомобиль спустя 3 года и 3 месяца владения за 1 970 000 по цене нового москвича. Продажа была осознанная. На самом деле автомобиль я очень люблю и очень влюбился в его дизайн. Даже моему сыну он очень понравился. Но в моем сердце всегда останется этот автомобиль в таком исполнении. Вот такая классная модельку я купил год назад. В районе 7000 из Алиэкспресса. Сейчас она, конечно же, стоит дороже. И для меня и сына будет всегда память о величайшем автомобиле Geely Coolray. И все мы знаем, что сейчас автомобилей слишком много в такси, в каршеринге. Все-таки изюминка этого автомобиля — индивидуальность и экзотика. Автомобиль стал слишком узнаваемый, его стало слишком много на дороге. И мы все понимаем, что в ближайшее время, когда автомобили будут очень большие пробеги, вторичный рынок на этот автомобиль будет очень сильно падать. Ну и, я думаю, очень сильно просядятся эти автомобили в цене, потому что будет очень много предложений. Мой автомобиль я продал в идеальнейшем состоянии. И я предполагаю, что в дальнейшем автомобили будут также очень сильно цениться в зависимости от состояния и от своего владения. Потому что кто-то использует эти автомобили без бронеподленок, обслуживает его максимально дешево. В обычном отношении к автомобилю, плевательском, что за ними не ухаживают и стараются использовать самые дешевые расходники при ТО и всем прочем. Но, друзья, самое главное, если вы будете покупать этот автомобиль на вторичке, рекомендую вам найти хороший вариант у хорошего владельца, который хотя бы занимался этим автомобилем с гарантийным обслуживанием, когда меняли все узлы и агрегаты, когда они еще были на гарантии. Многим просто даже скучно съездить к дилеру и потратить свое время на согласование всех замен, и им проще продать этот автомобиль и оставить это на второго владельца. Лично у меня такого подхода не было. Я очень много времени потратил для того, чтобы съездить и поменять по гарантии те или иные агрегаты, в моем случае 5 поломок. Ну и в целом, как мы все знаем, в ближайшее время мы уже не увидим логотипы Geely, хотя вроде как они будут продаваться, но завод BelG выкупил лицензию у компании Geely на производство модели Coolray, и мы все знаем, что в ближайшее время в дилерских центрах мы увидим автомобиль BelG X50.
И самое интересное, что раз автомобиль полностью будет выпускаться по лицензии, наконец-то они смогут его модернизировать. Ранее я общался с людьми из завода, и они говорили, что все доработки, которые предлагает BLG, отправляются на согласование в Китай, и чаще всего они получают отказ об этих доработок. Но я надеюсь, что как-то все-таки белорусы смогут доработать этот автомобиль, потому что косяков очень много. Как минимум надо менять расположение воздуховодов лобового стекла, чтобы зимние эксплуатации были намного комфортнее. Но посмотрим, насколько поменяется цена, насколько будет лучше или хуже качество. Буду обязательно вас информировать на своем канале. Мне самому очень интересно далее следить за этой моделью. Ну и увидим, конечно, ее на дорогах, новиночку BLG X50. Посмотрим, насколько это будет лучший модернизированный автомобиль, но с учетом того, что локализация будет повышена. И поставщики уже будут использованы не китайские, а много поставщиков пластика и других комплектующих будет именно с белорусских заводов. И, друзья, не забудьте подписаться на мой телеграм-чат таких же владельцев Geely Coolray Drive Россия. Несмотря на замечательные плюсы автомобиля, его нужно дорабатывать. Тот же самый обдув. Уголки начинают потеть в зимнее время. От компании Liana Market сюда добавили крутые вставки для изменения потока воздуха, и они действительно работают. Ссылочка также будет в описании. Ну и купил бы я этот автомобиль сейчас повторно, вы меня спросите. На самом деле за 2,7 миллиона, а учитывая, что вы смотрите этот ролик, когда повысили утилизационный сбор и эта стоимость будет намного выше, я бы не стал, честно говоря. Есть очень много интересных автомобилей из параллельного импорта. Есть Chevrolet Tracker, есть Chevrolet Orlando, есть Chevrolet Trailblazer, которые в эту стоимость вам войдут, и они будут намного круче. Это первые те автомобили, которые пришли на ум. И они будут полностью оцинкованным, либо частично оцинкованным кузовом, который, в принципе, вам не нужно будет дополнительно бронировать. Но там также есть проблемы с поставками запчастей. Либо вы тут за свой счет платите дорогие стоимости, ну и, в принципе, там вы будете также искать аналоги запчастей, либо просто немного покупать их дороже, так как официально эти автомобили у нас не продаются. Я говорю про Chevrolet. В целом, автомобилем за 1 450 000 я доволен. Я недоволен только тем, что я тратил свое время на поездки к дилерам, чтобы доказать свою правоту, что нужно что-то заменить и изменить в этом автомобиле, а также заменить бракованные изделия. И сумма в 1 000 000 рублей на те агрегаты, которые я менял в этом автомобиле, я считаю непростительной. Потому что столько времени потратив на обслуживание данным автомобилем, я думаю, может позволить себе не каждый. И лично мое мнение, покупка Китая на ближайшее время, как минимум 5 лет, я точно не готов к китайским автомобилям. Да, многие говорят, что они изменятся к своему... Скоро, через каждые 5 лет они изменятся, будут намного лучше. Но, друзья, и цена на них также меняется. Они стоят уже как европейские марки. И все, что мы можем сделать, это голосовать рублем. Готовы ли мы ехать и закрывать глаза на их косяки? Либо просто быть более патриотичным, да, и верить, что вот есть АвтоВАЗ, замечательные автомобили, какие нахрен китайцы и всякое прочее. Верить в такие сказки. Я лично выбрал путь бэушного европейца, чтобы было намного экономичнее и правильно расходовать свое время и деньги. Также хочу отметить, что данный автомобиль не экономичный в плане расходов на топливо. В скоростном диапазоне автомобиль показывает свои паспортные данные. 6,4 литра на 100 километров. Это до 100 километров, если мы едем с дистанции 100 километров. Если мы едем в городском цикле, в моем случае это 10,5 литров летом, 12 литров это зимой. А также, если мы едем с очень высокой скоростью, там, до 150 км в час, то расход будет намного больше, чем на той же скорости будет ехать Geely Manjaro с 2 литрами. Я делал подробный сравнение расхода топлива на Geely Manjaro, и меня он действительно удивил. Машина больше, машина массивнее, тяжелее, и в ней 238 сил по сравнению со 180 в Coolray, 150. Но она кушает на скоростях намного меньше, чем этот маленький полуторалитровый агрегат. И для меня это просто шок-контент.
По городу Манджаро кушает 10,5 литров, столько же, сколько и Coolray летом. Меня это поражает, что машина вроде маленькой массы, и она должна кушать намного меньше. Тоже этот момент расстраивает. Ну и в целом, сам-то автомобиль замечательный, но есть очень много нюансов, о котором я рассказал очень много. На моем канале 260 видео, посвященным владению данным автомобилем. И, в принципе, я сейчас постарался ужать все в короткий ролик, насколько это возможно. И рассказал вам всю сжатую информацию по владению за 3 года и 3 месяца. Покупать автомобили китайского производства без гарантии я считаю большим риском. Это лично мое мнение, оно не предвзятое, оно ничем не спонсируется, потому что многие говорили, что ты купил Китай, и ты начинаешь про него хаять его и говорить какие-то гадости. И тебе проплачивают. Сначала мне говорили, что мне проплачивают корейцы, потом французы и всякое прочее. Друзья, на российском рынке сейчас нету никого, кроме китайцев и АвтоВАЗа. АвтоВАЗ – бедная контора в долгах, которая не способна проплатить мне какой-то заказной видеоряд. Ну а все другие фирмы, которые это было бы интересно и выгодно, они просто-напросто ушли из России, и им просто это не нужно, как вы все это понимаете. Я просто такой вот дурачок, который купил этот автомобиль за свои деньги и решил поделиться своим опытом. И опыт-то, я так скажу, автомобиль замечательный за свою стоимость. За 1 450 000 здорово, можно простить ему все. За 1 200 000, если бы он стоил, я бы простил ему косяки с гарантией, когда мне там, в принципе, пришлось бы к дилерам поездить. Это реально его стоимость. Он не может стоить 2,7 миллиона. Мы все знаем, что новое поколение стоит 2,7 миллиона, и лучше его купить. Это будет более правильно, но если, опять же, только с гарантией. Поэтому, друзья, буду заканчивать видео. Вот такой вот у меня опыт владения китайским Geely Coolray. Мне этот автомобиль действительно зашел. Дизайн у него считаю самым крутым среди китайских автомобилей. Следующий крутой по дизайну это Geely Manjaro. Geely все-таки они позиционируют себя как идеальный бренд, более к европейцам. И у них не может быть никакого брака. Они якобы так это делают. Но этот автомобиль мне запомнился тем, что когда ты его закрываешь, ставишь на охрану, закрываешь его вот таким крутым смарт-ключом от Geely Manjaro, от более премиального автомобиля, и ты все равно поворачиваешься и оглядываешься на него даже в течение 3 лет и 3 месяцев. Вот настолько меня хватило на владение Geely Coolray. Много или мало? Напишите в своем комментарии, как вы думаете. Кто-то дальше пытается эксплуатировать этот автомобиль. Многие мне пишут до сих пор. Но на самом деле я на этом автомобиле с пользованием китайских автомобилей поставил пока точку. Пока я не увижу, что они будут исправляться и качество у него будет на уровне европейского, я не сяду на эти автомобили. Я не хочу голосовать своим рублем за формирование цены этих автомобилей на российском рынке. Ну а также я считаю, что есть очень много вариантов привезенных автомобилей, которые заслуживают вашего внимания и вашего рубля. Но это, возможно, все предвзято, вы так скажете, но это личное мое мнение. Ну, например, вот есть Виктор, у которого также есть Geely Coolray, он тоже обладает им довольно-таки долго, но у него отгнили крепежи выхлопной банки. Ну и, соответственно, выхлоп начал еще больше резонировать. Мы все ухаживаем за своими автомобилями. Я вбухал в него очень большую стоимость. И меня поражает, что ты не застрахован в тех местах, где ты это не сделал. То есть нужно вообще каждую металлическую часть этого автомобиля антикорить, забронировать, чтобы в дальнейшем эксплуатировать эти автомобили без проблем. Я педант. Я хочу, чтобы как я купил автомобиль, так я его и продал через 10 лет. И у меня это удалось с моим автомобилем. Девушка, которая купила, Виктория, привет. Не обижайся, что я так говорю про этот автомобиль. Да, я в нем выгорел. Мне он очень нравится по дизайну, но я смог его сохранить в идеальном первозданном виде, который был он куплен. А даже еще лучше, потому что я его доработал. Но стоимость очень сильно зашкаливает на эти автомобили, а также стоимость вашего времени на обслуживание и доработки его автомобиля. Но хочу отдать должное, за все время эксплуатации я очень много посетил мест, и этот автомобиль мне подарил мега много эмоций.
Я очень рад, что я был владельцем данного автомобиля. Мне очень нравится его дизайн. И мне, в принципе, хочу ему сказать спасибо, что он мне смог внутренне прокачаться. В целом, друзья, вот такой вот замечательный ролик я посвятил одному дню с Geely Coolray. Этот автомобиль мне все равно в душе запал надолго. Я желаю вам хорошей эксплуатации ваших автомобилей, независимо, китайские они или нет. Но мое личное мнение, что китайцев можно брать только на период гарантии и в идеале на 3 года. 3 года вы на нем отъездили и продаете. Это самое оптимальное время для того, чтобы, во-первых, основная гарантия заканчивается 3 года и 60 тысяч километров, так на любом китайце, потому что на все узлы именно на этом, потому что все узлы основные засчитаны на этот момент времени владения и пробега. Ну и такой надежности, как у европейцев, я не нашел. Я снимал и смотрел Seat Terraco с пробегом 134 километра пробега, и я могу сказать, что состояние кожи, состояние дверных фиксаторов намного круче, чем в новом Geely Coolray, или даже тот же мой с пробегом 50 тысяч. Я вижу европейские автомобили, они просто рассчитаны на больший срок службы, чем эти китайские автомобили. Когда я увижу обратное, я обязательно вам это расскажу и покажу, что мне понравилось, а что нет. Надеюсь, будет больше позитивных роликов. Я буду показывать именно рост китайских автомобилей. От компании Geely я не ухожу. Всегда есть возможность заехать к дилерам, посмотреть новые автомобили и как меняется производственный ряд всех автомобилей. Честно говоря, на Coolray он очень медленный цикл изменений и доработок, а также китайцы очень любят делать скрытые доработки и ничего о них не говорить. Те же самые молдинги, те же самые изменения двигателя, они остались без каких-то больших анонсов, и втихаря все это было сделано, чтобы никакого шума вокруг этого автомобиля не было, потому что иначе придется делать отзывную кампанию по двигателю. Вот такой вот обзор. Друзья, надеюсь, вам понравилось или не понравилось. Пишите свои комментарии. Мне, в принципе, автомобиль очень понравился, но я вам искренне рассказал свое мнение по поводу Geely Coolray и владения на протяжении 3 лет и 3 месяцев. Друзья, желаю вам огромной удачи, огромного здоровья, ну и всего самого доброго. Пока. С вами был Дмитрий Лелюхин. Катится квадрат, днем несколько дел. Вчера не было на бенз, сейчас смотри, полетел. Результат придет, если долго подел. Позади оставив пыль тем, кому на хвосте. Катится квадрат, в нем несколько дел. Вчера подрезали крылья, сейчас полетел. Результат придет, если долго подел. В небесах луна светит лампочкой. Везде как дома и пускай не в тапочках. Отутюженный проспект в центре города. Помятые окраины, теплое логово. Еще малым, помню, мечтал отсюда дать дёра. Варианты так себе, ведь не учились на 5. Ведь мы из поколения, где поколение до нас все так же рестораном зовут Макдональдс.